А, теперь работает. Я теперь все должна повторить заново. Привет, Киви. И кто? И Пандорок, привет. И кто еще привет? Хоппер, привет. Маленький пугашка. Ты чё на меня налетел? Ты сохранить нажимай. Только, наверное. Мне компрессор точно нужен? Там компрессор стоит. Фул. Ок. Сейчас покажу прикол. Не покажу. А почему не работает? Меня теперь много. Я теперь могу переключаться, чтобы вы не смотрели, как я лажу по рабочему столу. Не, мама рядом сидит, не надо так, пожалуйста. Мама на меня смотрит? Зачем? Здравствуйте, мама. Я теперь вторая мама. Почему-то. Ах ты, сучка. Заставляешь меня. Я не готова морально. Ау. Надо выпить водички. Мя. Алло? Все, больше не буду. Так, установлены игры. Запускайся. Играть. Чё вы там рофлите? Так, надо сесть поудобнее. Темно. Да, я теперь ботика подключила со всякой хуйней в чате. Потом вы будете говорить, отключи. Ну и ладно. Модер пытается пропиарить мое видео. Я старалась, монтажила. Так, кстати, вон, мойте ручки, написано, мойте ручки. Кто будет рофлить над ним? Она ничего не сделает. Кто? Кто над кем? Что? Почему все время трясется при загрузке? Чат над ботом? Ну да. Надо будет сделать такого чата, над которым нельзя смеяться. Что-то подлагивает, да? Что происходит на стриме? Ты это видишь? What the fuck? Это же не только у меня, это на всем стриме, да? Это я лагаю. А игра не лагает. Да? Вроде перестала лагать, наверное. Нет, подлагивает. Как-то
С задержкой. В диспетчере задач поставь приоритет. Почему? Не включай, пожалуйста, рабочий стол. Может, это из-за того света, что я врубила? Нет? Ведьмак порчу навел. Ужас какой. М? Да? А ну выключи тогда. Все, синий экран F. Все? Угу. А почему? А что случилось в нашем лесу? Интернет? Позвони им, скажи им, суки ебаные, верните интернет. Ну а я злая. Ты с кем говоришь? Сама с собой, у меня 2 голоса. Здравствуй, миссис Филиппа. Поговорить с местной о магических местах. Ну, пошли. Вроде нормально работает, да? Посмотри у себя. Нет. Меньше лагать стало. Проверь Steam. Да не качает у меня ничего Steam. У меня Steam ничего не качает автоматически. Ничего не обновляет. Абсолютно. Мне приходится все вручную включить. Поэтому всегда я на стриме сижу и качаю обновления. Почему мне показывают туда? А, сюда. Точно, вспомнила. Здорово, здорово, бубульгум. Так. Вроде лагов нет. Ну, по крайней мере, у меня нет. А у вас не знаю. Саске нужно лекарство. Саске! Спасите Нужна Саске. помощь, Сесиль. Филиппа может приготовить противоядие, но для него необходим магический предмет. Цветок папоротника или пляшущая мандавошка? Я в магии не разбираюсь, но есть у нас одно место. Сколько себя помню, оно всегда притягивало чародеев. Они говорили, что там сильные интерсекции или что-то вроде того. Там это где? В лесу за Вергеном. Погуляй по развалинам. Это место силы. Думаю, ты его не пропустишь. Эй, что ты как в воду опущенный? Саски крепкая девка. Вылезет. Выше голову. Спасибо, староста. Нет, ведьмак, это тебе спасибо. Спасая эту девушку, ты спасаешь мой город. А ты сможешь месяц без перерыва стримить, если соберем? Конечно. Я же профи. Изи. Найти место силы. Ладно, пошли. А это что тут у тебя? Ну-ка, ну-ка. Я уже все спиздила. Нового не появилось. Ого, почти 2К вел. 2К это максимум в день. Можно закинуть. Так что придется всех остальных заставлять закидывать. Отгадай загадку. Что это такое? Маленькая, зеленая, сидит в кустах, а потом как перед телегой прыгнет. Скотоель в засаде. Что? Это жаба. Но ты лучше не думал.
Скотоель. Ой, что это там? Молот? Кинжал, эльфийский меч. Типа дополнительное оружие. У меня нет места, стой, все только толк стал. Я сплю на ходу. Приснился мне сон. Да. Машем мы, стало быть, кирками, Ага. как в старые добрые времена. Ага. Помню, как же. Из тебя шахтер был, как из козьей жопы труба. Чё? Знаешь, как мне тошно с нашей шахты было. Всю жизнь вкалываешь. 3 дня передышки, а потом обратно под землю. Помнишь, они купили слепую лошадь задешево, чтобы та им таскала вагонетки? Как ее звали, а? What the fuck? Вот же дурацкая была идея. Мохнатка, что ли? Фу. Лысуха? Чё? Фердинанд. О как! Точно! Одно и то же. Лошадь мохнатка. Что? Блин, куда идти-то, я не понимаю. Куда-то вот так, в обход. Так. Прямо, а потом налево. Смотри, не вы... Да. Сам не выебывайся. С ним бы мем про гномики и Пуца было бы темой всегда. Что? Гномики вместе с Ведьмаком? Так, куда идти? Я заблудилась опять. Куда-то в туда. Явилась точно такая Здравствуй, мастер. Здрасте, здрасте. Утверждает, что она Вся такая Дольче Габбана. А я иду такая вся. А куда идти? А чё вы тут Сюда стоите? может войти только Филиппа Эйльхард. Ну и до свидания. Ну как? Все обдумал? Да я не знаю. Чего тут думать? Йорвик не просто оборванец без... Да, куда идти? Господи, я ненавижу этот город. Это самый злоебучий город в мире. Я не понимаю просто, куда именно мне показывает указатель. Он показывает куда-то вверх, а идет надо куда-то вниз. А! Не. Можно как-то по тоннелям по каким-нибудь до туда добраться? Я забыла. Тут все проходы вот эти вот ваши. Надо понизу идти, это я точно помню. А куда понизу? Как-то... Вот я вообще не... Даже на какой-то карте я не понимаю. Мне нужно... А вот это что за знак такой? Что это, блядь? Мне надо как-то вот по лестнице вниз, как-то сюда попасть, вот сюда, вот в эту область, и потом пойти вот так. Бля. За что? Так, нам нужно найти сначала выход. Смотри, С локации. не выкалывайся. Выход вот. Вот он, выход. Потом сюда, да? Вот сюда? Ага. Я дошла. Я моргаю или нет? Как-то с задержкой моргаю. Помогите, я моргаю с задержкой. Надо губки помазать. Не чпокают.
Не помогает. Все, губы не чпокают. А ты, любовь моя, веришь ты этой красавице? Ага. Вот и вы. А ну-ка, ой. Да хватит. Ты, наверное, вообще всех заебываешь этим, да? На каждый стрим приходишь, пишешь, вы арестованы. Еще подписочка. Ура, попал на стрим. Спасибо за подписочку. Блин, ты подписываешься на стрим, так и не смотришь. Наверное, очень обидно. Я лагаю сегодня, я не знаю почему. Я все еще лагаю. Может, все-таки отключить мне мое освещение? Мне кажется, я из-за него лагаю. А где она? Вот, я теперь обычная. Чё, так лучше? Так лагает битрейт. У меня ОБС лагает, а не битрейт, Владик. Я бы тогда не смогла этого увидеть. Ростелеком кал. Так у меня лагает в ОБСе. В ОБСе лагает. Аватар. Игра не лагает. ОБСе аватар лагает. Ну что? Ну позвони, если ты считаешь, что Ростелеком виноват. Как оно хотя бы на стриме-то выглядит? Я даже вообще не вижу. Так ты, ведьмаке, интернет не нужен, чтоб не лагало. Ага. Так, ну-ка я покручусь. Господи, кто рычит? Ничего не лагает. А? Да? Да в смысле? А почему аватар-то лагает? Аватар никак не связан с интернетом, Владик. Да? Угу. Так кто рычит? Здесь нельзя сохраняться, в смысле? Кто на меня напал? Иди отсюда. Да тут меч достань. Нахер пришел. Почему нельзя спрыгнуть? Пустите меня. Чего они откуда-то бегут? Непонятно откуда. Breaking News. Тест бегущей строке шел 3022 Skyrim так и не запущен. Да. What the fuck? Ведьмак за меня бегает. С большой задержкой. Я не поняла. А игра-то как связана с интернетом? Я такая нажимаю вперед, а ведьмак продолжает бежать. Еще несколько секунд.
Почему? Чё ты смеешься? Мне вот вообще не смешно. Вот смотрите. Хоп. И он еще пару секунд бежит. Теперь уже не бежит. Вот, я опять пошла назад, резко вперед, а он только через секунду пошел. Ой, ни хрена их тут много тут, эй! Это что за хрень? The fuck? Просто вырезаю их. А куда делись? Я же не всех убила. Чё вообще? Чё происходит? Какой-то стрим говна. Вообще непонятно, что происходит. Офа с позором! Нет! Стример играет в Ведьмак онлайн. В смысле? Чё, дурак? Как попасть вон туда? Да чё ты рофлишь? Сидит там, хихикает. Тебе смешно, да? Я посмотрю, если у тебя будет то же самое. Как ты будешь сидеть. Что это вообще такое тут? Как туда пройти? Фу, что ты делаешь? Так, тут еще какой-то челик. Тут обозначен, что тут какой-то враг, а его нет. Что? Как? Почему? О, мутагенчик. Фига тут лута. Сейчас я опять буду перегруженная, да? Так, сейчас посмотрю по карте, может виднее. Карта показывает, что тут какая-то хуйня есть. Она сверху или снизу? Как-то вот так. Либо вот сюда, либо... Не понимаю. У тебя микро изменился, что-то больше перегруза стало при крике. Я знаю. У меня новые наушники, потому что старые сломались. А на новый микрофон пока денег нет. Я хочу этот студийный микрофон, чтобы красивенько было звучало. А я не знаю даже, сколько он стоит. Сколько он стоит? 1020? Да куда идти-то? Я не понимаю. Я в глаза долблюсь, чатик, пожалуйста. Помогите, куда идти? Помогите. Может, как-то с другой стороны перепрыгнуть там надо? Я не понимаю. Скоро возьмем не Ной. А вот и Ною. Видишь, чату тоже не нравится, что перегруз есть. А можно вон там как-то подняться? Там можно спуститься, а подняться можно? Поднимите меня наверх. Пожалуйста. Хочу скорее уже доиграть второй, поиграть в третий. Там хотя бы понятно, куда бежать. Вот эти локации супер ограничены. Надо пройти только лишь через конкретно один проход, который где-то там в кустах через ветки. Вообще ищи, ходи, лох. Господи, зачем мне столько лута, и мне его усовать некуда. Ведьмак чисто себе все в ас запихал.
что это за обход такой? Куда он ведет? С чем он тут есть? Ого, а ты еще 2К ввел? Она мне. Ну ничего, буду стримить. Вы будете смотреть, как я мучаюсь. А вот какой-то обход есть, прикиньте. Надеюсь, он ведет туда, куда мне нужно. Но я же говорила, что перепрыгнуть надо. Так, ты прыгнешь вниз или перепрыгнешь? Делаем ставки. Насколько тупой ведьмак? Яй! Медальон дрожит. Похоже, где-то рядом сильный источник магии. Да, тут что-то происходит. Господи, кто сделал этот левел дизайн? Покажите мне его пальцем, я его пну, пожалуйста. Я думаю, надо микро тише сделать. Индюк тоже думал. Найдите этих ублюдков. Найдите родителей этих ублюдков. Переверните все вверх дном. Что ты имеешь в виду под микрофон тише сделать? Где тише? В ОБС, не в ОБС, в драйверах. Где? Я не слышу, я же в наушниках. Ты мне купил супер наушники, которые глушат все звуки вокруг, и что ты там пытаешься мне орать? Смешно. Тут потише. Так меня, наверное, вообще не будет слышно. Накажите кого? Меня? За что? Та-та-ра-ра-та-та. А ты умеешь вверх прыгать? Теперь лучше. Смотри мне. Магический кристалл. Magic. Я хочу посидеть в этом гнезде. Пустите меня. Ну ладно. Сейчас обратно пойду, там ладно меня, да, сразу кто-то? Давай, выходи, кто первый? F5. Что-то я пропустила тут. Блин, кто придумал атаку и подбор предметов на одну ту же кнопку? Белая Попочка моя любимая, накакай мне какашечку. Как вкусненько, ням-ням-ням. Как вкусненько твоя Ням-ням-ням. какашечка, она такая $5,000. $5,000. What the fuck? Спасибо. В микрофон. Ладно, может быть, этого хватит когда-нибудь. Ебать, я испугался. Че я подобрала? Белое пламя. Ты папочки испугался. Бедненький. Среди всех правителей нашего времени невозможно не называть императора Нильфгарда, признанного Дейтвин Аден Карн Ей Мурвуд, что в переводе со старшей речи означает «белое пламя», пляшущее на курганах врагов. При звуке его имени содрогается. Ты чё ржёшь там? Сука, ржёт весь стрим надо мной, я не могу. Легионы облаченных в сталь невгардских солдат попирали ногами королевства и свергали королей с их престолов. Ненасытный в своих амбициях император дважды пробовал покорить весь север и каждый раз был вынужден подписать мир, хотя сам он не появляется лично в нашем повествовании, однако персона его несколько раз бросала тень на описаемые мной события. Описываемое, наверное.
Капец, у тебя вероятность на какашечку попасть. Большая вероятность. Там за 10, за 15 она сделала кучу рафлодонатов. Да, я сделала, да. На какашечку вроде как раз за 300, я не помню, или за 100. А, там вроде как написано 100 и больше. Блин, я не помню. Вроде как я так настраивал. Я забыла выключить больше, надо было просто ровно 100 поставить. О, привет, вода! Лень на карту выводить 15 рублей. Так, а что там такое было? Во, вот это вот, во. Так, ну-ка. Ты чё? Он продолжает бегать, хотя я на кнопки нажимаю. Что происходит? Почему Ведьмак сам играет в себя? У меня что-то с компом, ты перезагружал комп, мне кажется, он сломался. Нет? Вот и вообще какая-то невероятная хуйня происходит, я не понимаю. А чё, хайпим на боге войны? Ты видел, сколько он стоит? Я потратила все деньги на квартплату. У меня нет денег. Да, на распродаже ждем. Вот я сейчас нажала пробел. Пробел. Он только сейчас сработал. What the fuck? Он просто бежит в стену. What the fuck? Так, на известных сайтах уже 100%. Ага. Не, я такими сайтами не пользуюсь. У меня стрим лег. А что произошло? У меня написано зрителей прочерк. What the fuck? У нее новый комп за миллиард миллионов онли лицензия. Ну да. Если меня взломают, майнить бы им будет ему очень приятненько, да? Тхойне. Это что ж такое, а? Что? Чё? А, извините. Не поднимай здесь меча ни на человека, ни на краснолюда. Ну извините, я не пропустила. Я за тобой наблюдаю. А, я думаю, что все такие злые с мечом идут? Хойне. Да я сейчас харкну тебе в ебало. Господи. А где связь? Взломают, а вдруг взломают. И все, и пизда. Но у воина в строгом мундире облик нежный, ему бы косым. Ага. Так, я не туда иду, да? А куда я идти должна? Так, я где-то здесь, мне нужно куда-то туда, мне надо как-то... О, господи, опять началось. Вот проход между вот этими двумя вот локациями, это просто невыносимая какая-то хуйня. Кто придумал всю вот эту хуебесию, пожалуйста? Покажите мне этого человека. А, Эй, чё? Чё тебе надо? ты никому здесь не нужен. Да ты тоже пошел нахер. Вот. Никому не нужен. Я, главное, тут всех спасаю. А они... Я, между прочим, тебя спасла. И там мужик ходил. Я нажимаю на пробел. Почему он не перекатывает? А, потому что я, наверное, в мирном городе, да? В мирном городе нельзя кататься. Мне впадло проверять вручную и все. Они иногда не читают, что качает. Да? Дашь им палец, всю руку отхватит. Кто? Или одного чужака. В смысле я?
Здорово. Так, по мне не к вам, да? А куда? А если не к вам, то куда? Мне к вам или не к вам? Не дай ей умереть, Баткерн. Ладно, ладно. Разработчики сказали, вот тебе 3 копейки, сделай левел 1 000 000 часов геймплея. Ну да, чисто ходи по кругами и пытайся понять, куда ты ходишь. Сейчас уже нет сильных и независимых мужчин, которые дают вечный пробный период бесплатно. Каждый первый встраивает хейтер ёбаные приколы. Что? Чего? Я не поняла, о чем ты вообще. Сидит что-то ржет, да вообще ничего не поняла. Ты хотел поговорить? Да как-то не очень, но приходится. Я хочу выбрать. Я Что за- нашел один ингредиент для Саски. Покажи. Для Саски. Интересно. Саски! Почти то, что нужно, но это все равно, как если бы я послала тебя принести солнце, а ты раздобыл свечку. Нужно что-то могущественное. Это сон какого-то краснолюда, украденный и заключенный в кристалл. Он бы подошел, будь он посильнее. Значит, что в окрестностях есть не только обычные гарпии, но и Келайно. Кто? Кто? Похитительницы снов. Единственный вид гарпий, который развил нечто вроде интеллекта. Они умеют зачаровывать чужие сны в горном хрустале. Насколько я знаю, раньше они водились в этом регионе. Келайно живут среди обычных гарпий. Думаю, в их логове полно зачарованных снов, в том числе и очень сильных. К гарпиям можно попасть только через каменоломни. Но ворота туда заперты, и Сесиль Бурдон не хочет их открывать. Я уже спрашивала. Староста упрям, как осел. Но сейчас не время опускать руки. Жизнь Саски висит на волоске. Я дам тебе почувствовать мечты, заключенные в этом сне. Не спеши с выводами. Да, я понял. А чей это сон? Сесиля Бурдона. Попробую его убедить Какие-то открыть посты ворота. скидывают. Модератор, хейтер. Действительно. Ты смотрела «Атаку титанов»? Как остановилась на втором, так и не продолжала. Я хотела залить куда-то хотя бы ВК, но не заливается, вот эти старые эти записи. Я, короче, обиделась на него. Видела 17-ю серию 4-го сезона? Нет. Нет. Если вы не видели вместе со мной, значит, я не видела. Чё, больше ничего не осталось тут? Чё голая сидишь? Оденься, мать. Фу, стыдобища. Куда идти? Сюда. Хочу, скажу, что случилось, и там многие плакали. Всё, Абан. К этому. К Барбену надо зайти. F5. Эй! Вставай! Фу! Ты знаешь кого-нибудь? Ну, давайте по теме спросим пока. Я должен пробраться в логово гарпий. Или вот это, чтоб не забыть. Сесиль, ты знаешь кого-нибудь, кто участвовал в войне 3 года назад? Я сам, к примеру. Ты дрался под Вергином?
Ага. Филиппа Ага. говорила, что ты можешь рассказать о самой битве. Этот козел Хенсель думал, что Айдирн сборище убогих, что мы наложим в штаны, едва его войска перейдут через реку. Зачем он напал на Эйдирн? Для Хенсельта Верхний Айдирн — это исконные территории Каэдвенской короны, которые должны воссоединиться с отчими землями. Тьфу! Борзый Тьфу. прыщ! Этот борзый прыщ в чем-то прав. Если почитаешь хроники, то узнаешь, что 300 лет назад эта земля действительно принадлежала Каэдвену. Вилами по бабушке надвое писано. А 700 лет назад тут жили грёбаные эльфы, а миллион лет назад какие-нибудь драконы. Если так посмотреть, каждый король может припереться с армией к соседу и сказать, что имеет на это полное право, потому как какой-то его предок навалил здесь кучу. Ладно. Хенсельд решил захватить Верхний Эйдирн. Что дальше? Прибыл, получил в пердак и убыл. Сесиль, мне нужны детали. Какая это битва? Резня самая настоящая. Я, как об этом говорю, все так и встает перед глазами. Фу, Не у хочу. него встает. Во мгле души павших в битве. И они продолжают бой. Они превращаются в отвратительные создания, в драугиров. Айдирнцы, каэдвенцы, люди, эльфы и краснолюды тоже. И нет им етить покоя, даже после смерти. Я хочу им помочь. Но для этого мне нужно знать, как проходила битва. Ну, раз помочь, тогда слушай. День был погожий. Вандергрифт атаковал после полудня. Первой шла бурая Харуквь. Много наших со страху обосрались, как сами увидали. Но и мы припасли им подарочек. Ночью насыпали огневые валы, а лучники в нужный момент их подожгли. До сих пор не верится, что мы обвели вокруг пальца ихние разъезды. Если б не эта хитрость, мы бы с тобой сейчас не разговаривали. Да и не было бы никакого Верхнего Айдирна, наверное. Здорово мы потрепали бурую Харуквь, но это было только начало. Нас вел Зельдкерк. Всюду, где он появлялся, каэдвенцы отдавали поле. Как глянешь на его доспехи, аж сердце сжималось. И тогда в бой вступил сам Вандергрифт, домоправитель. Он с наемниками прорвал наши ряды. Они встретились с Зельдкерком на середине поля, и Вандергрифт Зельдкерка зарубил. Страшная это была смерть. Наши тут же бросились в рассыпную. Я думал, что это конец. И тут небо обрушилось. Целиком. Будто сами звезды решили отомстить за смерть великого рыцаря. Все поле залило огнем. Бой прекратился. Все бросились спасать свои шкуры. Да. И не было уже ни врагов, ни друзей. Были только живые и мертвые. Говорят, это все из-за каэдвенской чародейки, которая хотела отомстить Вандергрифту. Видно, есть в этом доля правды. Потому сразу после боя Хенсельд ее казнил. Интересно, с какой попытки он прочитал Вандергрифт. Ладненько, пойду кушать. Приятного. Ты видел поединок Зельдкерка и Вандергрифта? Я недалеко от них стоял. В жизни не видал такого поединка. И верно, никогда уже не увижу. Они прежде первой? сходились на рыцарском турнире в Артхараде. Неправда. Там Зельдкерк победил. Навешал домоправителю так, что тот даже меч поломал. Другого такого рыцаря, как Зельдкерк, уже не будет. Вандергрифт-то, говорят, после этого турнира так разобиделся, что повесил кузнеца, который ему меч ковал. А потом заказал какой-то особый, у чародея. Ну и верно этим новым-то клинком Зельдкерка и зарубил. Вандергрифт мертв. Ты знаешь, что стало с его мечом? Знаю, а как же? Он у Саскии. Вот хорошо. Только ее рука может укротить ту ненависть, что заключена в его клинке. А после битвы, когда пламя угасло, повылезли кладбищенские гиены, растащили все. А хуже всего, что во всем Айдирне не осталось никакой памяти по Зельдкерку.
Брат его плетет, мол, у него перчатки есть. Но верно брешет. Ты видел, как кейдвенцы переправлялись? Издалека. Я видал Вандергрифта во главе 4000 тяжелых бойцов. Как появились медвежьи головы и панцирные хоругви из Арт-Карайга, у многих сердце в пятки ушло. А по центру шла бурая хоругвь, ветераны битвы под Бренной. Вандергрифт едва ступил на Айдирнскую землю, влез на холм и стал башкой крутить, будто собственные вотчины оглядывал. Наглый сукин сын. Помню, краснолюды это как увидали, тут же все как один сняли портки и Что? показали ему жопу. И тогда перед нашими вышел Зельдкерк. В белых доспехах, аж Кому сверкал. показать Мы жопу? боялись, что его кайдвенцы подстрелят. Но те тоже стояли, будто болт проглотили. Фу. А Зельдкерк только посмотрел на них и слегка так поклонился. Жалко, ты клича его не слыхал. Великий был рыцарь. Ты помнишь начало битвы? Хай, Как Артем. наяву. Хенсельд переправил войска через Понтер на третий день после осеннего равноденствия. У Эйдирна разведка отличная, так что мы их ждали. Зельдкерк расставил войска вдоль холмов. Сердце радовалось, когда на ветру трепетали знамена Венгерберга, Альдельсберга, Гулеты. Все собрались. И рыцари, и тяжелая пехота, и крестьянские отряды. Краснолюды встали на левом фланге. Больше 5000 войска. Никто не смотрел ни на расу, ни на происхождение. Никогда такого не бывало. Не хватало только короля Димовенда. Но знать у него были дела поважнее, чем родину защищать. Вы отбили знамя бурой хоругви? Бурые — лучший отряд Хенсельта. Но ни одна собака от нас не ушла. Тут целая книга написана, Домоправитель по-моему. отправил их на верную смерть и даже подкрепление не прислал. Он был чудовище в людском обличии. Солдаты из бурой забияки были. Много наших намолотили, но на каждого бурого приходилось по 7 наших. Так что у них не было шансов. Мы похоронили то, что от них осталось в склепах за Вергеном. И знамя ихнее там же лежит. Ихнее. Врагов, даже мертвых, надо уважать. Мне понадобится это знамя. Спасибо. Спасибо, Сесиль. Ты очень мне помог. Думаю, я знаю, что мне нужно, чтобы снять проклятие. Госпожа Эльхард говорила, что нужны 4 артефакта. Знамя символизирует смерть. Меч Вандергрифта домоправителя — ненависть. А вот остальные... Остальными займется Филиппа. Я думаю, она знает, где их искать. Хорошо, кабы так. Кабы не было войны, или что там. Так, я теперь буду по своему квесту спрашивать. Я что-то спросила не потому. Я должен пробраться в логово Гарпий. Мне нужно попасть в гнездо гарпий. Даже не думай. А если... Я достаточно знаю о них. Ой, не буду Они говорить. крадут и собирают сны. Я нашел один, но он оказался слишком слабым. Нужно найти что-то посильнее. Очень тебя прошу, открой эти чертовы ворота. Послушай, ведьмак, я очень хочу, чтобы Саския выздоровела, но я не могу превращать город в парк аттракционов прямо перед битвой с Хельсельтом. Эти ворота закрыл мой дед, и у него были на то причины. Только представь себе, что любой сможет посмотреть чужие сны. Скаэтаэли, айдирнские дворяне, крестьяне, краснолюды. Каждый узнает, что снится другим. Это же сущий кошмар. Да пусть Больше смотрят. того, есть легенда, что самые старые сны могут стать реальностью. А я не хочу, чтобы ночью по закоулкам Вергена слонялись кошмары. Открой, я все быстро сделаю. Ты ведешь себя как пьяный воздыхатель. Я сказал нет, значит нет. Знаешь, не хотел я этого говорить, но сон, который я нашел, принадлежит тебе. О, Да ладно. Ну-ка, ну-ка. Могу представить, как все это будет неприятно. В твоем случае дело вообще Ах ты его шантажируешь? Народ скажет, что ты больной. Ты же староста, хранитель устоев и традиций. А сейчас, кроме всего прочего, готовишь город к обороне. Ты не посмеешь.
Представь себе бородатые лики твоих предков, высеченные в камне. Даже они будут смотреть на тебя с осуждением. Может, должность ты и удержишь, но посмешищем станешь, это наверняка. А твой племянник — бедный парень. Я открою ворота. Я поклялся матери Скалина, что до конца жизни буду трезв, как свинья, и сдержу обещание. Срал я на разговоры, но ты прав. Ослаблять мораль в Вергене нельзя. Поэтому держи эту тайну при себе, чтобы ни одна живая душа о ней не узнала. Ты меня понял? Да. Спасибо тебе, староста. И удачи в борьбе за трезвость. Вот ты какой чертяга! М? Опять бродить. Опять бродить по карте. Надеюсь, недалеко. Надеюсь, я не заблужусь. Но не рассчитывайте на это. А куда я иду? Просто прыгну туда, ведьмак. Ну, тебе же это ничего не стоит. Прям на палатку, вот сюда. Будет не больно. Как вниз спуститься? А если я спущусь, то как пройти? Тут уже открыто? Смотри, не выделывайся. На, смотри сам. О боже, киса! Киса меня напугала. Пить будем! Пойдем напьемся, дружбаны, до зеленок эльфов. Что случилось? Украли, понимаешь, гребаные пташилы. Мой сон нету больше. Ты потому так глаза залил? Раньше-то мне что ни ночь жена снилась, покойница. Сколько лет? Пойдем нажремся, я угощаю. А-а-а. Они там будут сидеть? Майя. Так, меня сохранили. Блин, вороны меня пугают. Чистота. Полтинник. Что-то мне подсказывает, что мне надо еще забафаться. F5. Это как-то... Куда идти-то? В обход? А! Иди сюда! Чего вместе не достаешь? Где? Где еще тварь? Кого-то там убивают. Как спуститься? Что это? Тагенчик. Чтоб я знал, как их применять. Иди обратно в гроб. А, они с этими дерутся. Как вас столько уродилось? Но они тут бесконечные.
Можно не помогать. Кар-кар. Курица? Фух, я чуть курицу не убила. А что вы тут делаете? Сами по себе живете? О, а ты кто? Ведьмак, у меня есть для тебя работенка. Для тебя, для меня? Ты говорил о какой-то работе. Вот именно. Задача специально для тебя. Знаю одного коллекционера в Венгерберге. Он хорошо платит за разные диковины, связанные с чудовищами. Яд крабопауков? Сердца накеров? Это легко. Перья гарпий. Понятно. И почему именно перья? Никогда не спрашивал. Есть такой заказ, вот и все. Возьмешься? Сколько я за это получу? Давай договоримся так. Ты принесешь мне несколько добрых перьев на пробу. Я тебе заплачу. И если мы оба останемся довольны, то дальше будем смотреть по обстоятельствам. Добре? То есть нескольких перьев ему не хватит? На самом деле нужно больше, так? Скорее всего, да. Так что? Я не могу ничего обещать. У меня есть дела поважнее. А так у меня есть перья. Я принес перья. Добре. Ай-яй-яй, великолепное качество, то, что нужно. Я заплачу за каждое. Хочешь заработать больше? Принеси мне еще перьев. Еще. Это какой-то идиотизм. Да пофиг, мне вообще насрать. Хорошо. Арены на дороге не валяются. Вот и ладно. Я буду ждать. Куда путь держишь? Так, 60 перьев. А сколько у меня? Перья. А у меня их и нет, да. Я все ему отдала, что ли? Я 4. Маловато. Фу, что это у него тут такое? Чё это? Чё все грязное? Ещё и хрюкает. Опять медальон. Камушек. А чё с ним не так? А что мне делать с этим камушком? Может, разбить его? Чё не так с этим камушком? Иди сюда! Ну, где лут мой? Где кто-то еще остался? Да вроде нет никого. А, вот ты где. Уфига, какая большая злюка. Гори! О, я перья испортил. Я его выпнула. Фига, как меч светится. Чё столько много?
Я научилась делать как гарпии. Так. Ну дай мне взять. Ну дай. Ну нет же больше никого. Неужели кто-то еще летит? Ну дайте мне просто залутаться. Чё я какие-то... Медальон. Я знаю, медальон. Что дальше? Что? Скончаемые гарпии. Ладно, на обратном пути заберу. Говорили. Летите сюда, сычи сраные. Куски куриц. Магия или опасность? Где? Опять камень светится. А что это значит вообще? Медальон дернулся. А что делать с ним? Штаны. Арены. Закрыть. Какой-то чел валяется. Место силы. В 5. Грибульки. Откуда? Не пинай меня! Кто следующий? Фига, сколько их всякой херни летит. Такие золотые крылышки. Так любит меня? Ага. Чё-то слабо в это верится. Подзорная труба, орины и доспехи. А зачем я доспехи-то взял? Ну ладно. А что за доспехи? Может, вы некрасивые? Там лошадка нарисована. Не, херня. Староват я для этого. Иди сюда. Я сегодня немного сплю.
на ходу. Дай мне свои сраные перья. Грибульки. Сон в кристалле. Мой сон не отдам. И вообще сны не всегда что-то означают. Как-то тупо делать какие-то выводы на основе снов. А я с них сны могу залутать? Слюна гарпия. Офигенно. Нет, снов никаких нету. Ня. Можно играть, пока спишь, как синицу, когда дергается сонный. Не, я не могу играть, когда сплю. Ня-а. Он у меня с ноги ёбнуло. Где? Кто рычит? Вы это слышали? Дай перья. Ой. А куда тут? А. На тебе! Их так приятно убивать, они так легко мочатся. Почему-то. А, я чихну. Каждый раз, когда я говорю, что я сейчас чихну, я не чихаю. Кто там так орёт, господи? Что это? В Спарту хотел отправить? Не надо. Что-то он делает. Вот голова короля. Отнесешь ее Шиале, знаешь куда. Она тебе даст деньги и скажет, что делать дальше. Тяжелая. Что мне, через лес с ней идти? Как мне меч вынимать? Пойдешь без оружия, в обычной одежде. Постарайся, чтобы тебя никто не видел. А если кто спросит, скажи, несешь ведьме колбасу. Так башку уж за милю видать. И уксусом воняет. Надо бы мешок найти. Иди, не скули. Жалко время терять. What the fuck? Просто так голову понесет. Я должна это спиздить. Мясо пришло, курочка, KFC. С каким соусом? С барбекю или с сырным? Мать моя женщина, я поняла, почему они такие слабые. Чтобы мне дать пизды, когда их станет много.
Так. 5. И бежать! Бежать! Как вас столько уродилось? О, там что-то такое есть интересное. А нельзя, да, туда? Не долетела. А эти сильнее, чем обычные. Или у меня просто бафа нет? Охренеть! А, я не могу прыгать! А! Так, мне надо забафаться, подождите. Это не ебака, это много ебак. Так, инвентарь. Нет, не инвентарь. Сначала нужно... Контрол? Медитация. Алхимия. Сейчас что-нибудь наварим. Так, грач. Нам точно нужен грач. Это 100%. Лечит урон от меча. Да, вот так. И Волга картич. За картича у меня до хрена тогда. Мне бы ласточки. Немножко ласточки. Наверное, хватит. Сейчас закидаем их всем подряд. А, надо медитировать. Выпить. Один талант, кстати, у меня есть какой-то. Хопа. Хопа. Достаточно. Глыть, глыть. Так, персонаж. Чё прокачать? Давай меч. О, плюс здоровье. Давай. Ура, я немножко буду больше жить. То они меня массово затыкивают. Доставай меч. Вот уродец. Так. Ловите бомбу. На, сука. Держите. Чё, кончились? А теперь нужно сделать... Тыщ! Блин, не сработало. А? The fuck? С другой стороны, дураки! Блин, не долетела! А! Так, попытка номер 2. Ой, теперь с двух сторон. Надо же бахнуть, нет? Слишком много вас. Надо разъединить вас всех. Фак, с задержкой какой-то все происходит. Фига, они как ебашут, если им шанс такой дать. Так, мне же инвентарь. Инвентарь, усиление, масло. А кто они? Паутия от отравления. Давайте их отравим. Ну-ка.
Алхимия нет, мутагены нет. А что я хотела? Я уже забыла. Насилует. Так. Мусор. Отлично, мусор подобрала. Так, вот мне нужно бомбу выкинуть сюда. Картечь. Вот сюда. Гриб пригодится, в принципе. Вот это факел он просто освещает. А что я его раньше не использовала? Сука. Горите. Интересно, сколько их еще? Много. Не стой! О, блин, я нажимаю, он стоит. Не понимаю. Это какая-то задержка странная. Меня прям вот... Я не понимаю. Владик, ты же починишь после стримика? Напугали? Ладик. Ладик. Чё игнорируешь? Говорю, починишь мне? У меня какая-то задержка все время происходит. Что в игре, что на стриме. Ты мне что-то сломал, что ли? Я не понимаю. Когда перезагружал все вот это вот. Ну, хотя бы после стрима. Ок. Фу, что это тут валяется? Так, F5. Мой сон. Все не ваш. Все мой. Зараза! Куда ты кинул? Вот оно. Ну ладно. До свидос. F5. Так, тут я все собрала. Господи, кто так орет? Фу, что это светится? Ой. Да фу. Зачем игра меня пытается напугать? Это что, хоррор, что ли? Посмотреть сны из пещеры. В протекторе. Протекторе. Чё это там интересно? Эссех меон, ал аэста импедон, иллюрен мех иллюриен, передаен маон, юльдаумас. О, он хочет много кушать. И сидеть у каминчика. А ему не дают. Бедненький маленький.
Красивая ж ты, госпожа, как эльфка. Поди же, добрый молодец, покувыркаемся. Вот это да! А ведь хотел в кости поиграть. Их тоже зови, будет забава. Кто там Саскию хочет выебать? Признавайся. Это мы видели этот сон. Вот голова короля. Отнесешь ее Шиале, знаешь куда. Она тебе даст деньги и скажет, что делать дальше. Тяжелая. Что мне, через лес с ней идти? Как мне меч вынимать? Пойдешь без... И что делать? Уйти. Найти самый сильный. Это не самый сильный? Или я просто не все еще нашла? На! Собака. Староват я для этого. Староват я для этого. Все? Че они зеленые какие-то, фу. Ну-ка, ну-ка, что у нас там дальше? Так, впить на всякий. Это сон дракона? Папа. Так, а какой из них самый сильный в итоге? Я заблудилась. Так. Мне не туда. Ладно, сюда. Чё, зависло все так? Что-нибудь интересненькое есть? О, что это? Это еще один сон. Можно еще посмотреть? Зараза! Подглядывайте за нами, черти. Я не могу, у него шапочка такая смешная.
Где там этот проявлятор? То я не к вам. Не бесконечно этот, что ли? О, спасибо за рейдик. Корджелин? Корга... Кагарлин? Здравствуйте, здравствуйте. Я убиваю гарпий и пытаюсь не запутаться в локации. Привет. Спасибо за подписочку, мистер Сонджар. Я плохо читаю все ники. Мы сейчас будем смотреть сон. Привет, Пхику. Я все ближе. И What мне the не fuck? догнать. В мастерскую. Там они не найдут. Через мой труп, сукины дети. Вам не разгадать секретов мастера Балтимора. Еще капельку. Как ему может присниться сон после того, как он помер? Привет. Чат бред какой-то. Приветик, Вискакун. Вискакун? Что? Ты типа скакун? Ну так я и Фай можно просто Куроми. Окей. Привет. Привет! Блин, у меня загораживает. Куроми, точно. Да что? Вискакун. Блин! Я не специально. Это было с каким-то квестом задействовано? Так, это еще лут. Господи, столько лута, у меня вообще кармана хватает на него. Где выход отсюда? Выход. Вот так, потом... Вот тот выход. Короче, прямо. Чё ты смеешься, модератор? Так, нет, не сюда. Вот наверх. Боба. А теперь? У меня сегодня какая-то хрень происходит с компом. Кто-нибудь знает? Когда-нибудь сталкивался с такой фигней, что просто какая-то задержка происходит во всем развитии. Я типа вот иду прямо, а потом отпускаю типа кнопку, а он еще несколько секунд идет. Иногда бывает такое. Очень странно. Ах ты, меня заставляешь его делать. Подготовлю сейчас морально. Ого! Не надо. Да сколько же вас здесь? Интересно, сколько их еще? Да хрена, Гервант. Ну, нет уже никого.
Да, тут так делают, останусь. Надо будет как-то ограничить бота посильнее. Что-то слишком часто спамит. Тут так делают. Принцесс, чего? Господи, как много букв. Ну чё ты? Угорает надо мной сидит. Принц Твича? А король кто? Так, да ну вас нафиг. Подожди-ка, я на выход иду. Кстати, а кто король Твича реально? У кого самое большое количество зрителей, наверное? Привет, принц Твича. English, motherfucker, do you speak it? I speak sometimes. A little bit. I do stream with English, как сказать, VTubers. Так, это выход? Это выход! Это выход! Ура! Кто-нибудь знаете, что тут за камни такие? Вот. Тут какой-то камень, он дребезжит. А чё вас так много? Кудахчите, как курица. Тоже мне гарпии. Зараза! Нате вам! Горите, черти! Нравится? Опять медальон. Да, я вообще сама в ахуе с этого медальона. Почему грудь видна? А чё не так? Может, мне жарко? Иди сюда! Я думала, это колени. Что? Как можно было бы перепутать? В Кату сколько уже положила? Почему с одних гарпий много лута, с других мало? У тебя ушки какой-то коровой заросли. Это рожки на Новый год. В смысле? У меня новогодний костюм. Вообще уши должны быть более белыми, но что-то не получилось. Да отстаньте! Вас скучно уже бить, я уже устала. Какой-то гарпиевый склад просто. А чё ты стоишь? Я нажимаю на... У меня бомбы, что ли, кончились? А, точно. Зараза. Почему я так говорю, я не знаю. Кофе пей. Я выпила сегодня кофе.
Второй стоит для вкуса просто. Для запаха, точнее. Мне достаточно. Я и так странная сегодня. Так, хватит бить воздух. Обычно я просто странная, сегодня я супер странная. Мы накопили 60 перьев, интересно. Я помню, что-то тут должно быть странное. Вот тебе перья, как заказывал. Добрая работа. Держи деньги. Признаюсь, у меня еще не было такого странного задания. И это еще не конец. В смысле? Я тебя выслушаю, хотя у меня дурные предчувствия. Мне нужно еще несколько перьев. Тебе или тому коллекционеру? Ему. Конечно, ему. Как-то странно. Почему ты не сказал сразу, сколько перьев приносить? Я не знал качества товара, так что теперь мне нужно еще несколько перьев. Я докину деньжат. Решайся. Я подумаю. Так. Собрать еще 8 перьев. Я принес еще перьев. Надеюсь, этого хватит. Добре. Я посмотрю и выберу лучшие. Вот твоя плата и небольшая премия. А что мне делать с оставшимися перьями? Да что хочешь. Мне На они лоб ни к чему. себе налепи. Бывай. Аф, аф, аф. Аф, аф. Аф, аф, аф. Заглянуть к нему попозже. Что это такое? Фу, какая-то. Это краска? А почему он не может взять куриные перья? Кстати, да, зачем у вас столько куриц тут? А я могу просто подождать, типа, помедитировать? Сколько? До рассвета. Вот так. Веер сделай какой. А мне? Ну можно будет, наверное. Хотя это не очень в моем стиле. Скорее вентилятор бы я поставил. Да, ты прекрасна. Моя королева, моя пани. Ты великолепна. Все гнездо завидует тебе. Почему желтые? Возьми это перо. Мне не нужно это перо. Если хочешь, бери. Хорошая погода. Все-таки возьми это перо. Мне оно не нужно. Спасибо. Дякую. Мне тоже. Ты хотел сказать, оно не нужно этому коллекционеру? Да, ему. Интересно, зачем может понадобиться такое точное число перьев? Ну, может, у коллекционера остались пустые страницы в альбоме для перьев. И что? Это же очень недобро. Похоже, я ничего не понимаю в коллекциях. Господи. Этот диалог становится все более неловким. А что, для этого времени погода хорошая. Факт. Обычно бывает хладнее. Маги, должно быть, сделали потеплее. Да, они все экспериментируют, изменяют мир. Ничем добрым это не кончится. Даже думать об этом не хочу. Просто без комментариев. А почему он в подушках? Почему у него веревка вокруг шеи? Кто-нибудь насмотрел на него в таком ракурсе?
Сзади подушку-то забыл подложить. Глупый. Оторок. Где Гарпи Герван надеялся на невиданные чудеса, в том числе ему встретился сон Балтимор, краснолюда, который некогда жил в Вергане Балтимора, а уже не было в живых, а сон, в котором он в ужасе бежал, куда глаза глядел, стал явью. Но прежде чем Ведьмак в этом убедиться, ему предстояло найти дом краснолюда. Вот так-то. А как в Вергене? А мы где находимся? Старая каменоломня. А Вергден где? Верген. Блин, так написано, непонятно. Оно не сверху вниз, задом наоборот написано. Спасибо за карту. Разработчикам лайк. Верген, это тут? А что такое? Куда я иду? Мне туда стоит идти? Здорово, мистер Тролль. Ведьмак. Селяне наняли Возьмака, чтоб меня убил? И Ня. хорошо, убей. Только быстро, чтоб не больно. А зачем мне тебя убивать? Зачем мне жить? Баба моя меня не хочет, одному мне не нравится. А что у тебя в горшке? Суп из эльфов с луком хороший. Есть будешь? Откуда ты взял продукты? Ха, я не люблю лук. Не люблю лук. Глупый. Эльф с луком хороший, как помидоры. Как помидоры? А откуда ты взял эльфов? Старая притащила из ущелья, а я принес рыжую женщину. Рыжая тоже в супе? Нет, рыжая ушла. Моя старая ушла. Все ушли. Один суп остался. Не понимаю, что у них с ртом? Это типа у них кости торчат из мяса. Такие же сладкие. А что здесь случилось? Иногда они Расскажи мне, кислые. тролль. Сижу в ущелье. Старая тоже. Грызем кости. Вдруг с неба люди летят. Врешь, тролль. Люди по небу не летают. Правда? Вспыхнула, грохнула. Два люди упали. Там, Люди. где корабль дураков. Мужик здоровый, как тролль, и тетка. Я пошел проверить. А мужик был лысый, весь в шрамах? Возьмаку мужик нравится. Я издалека видел. Лысый был. Видел. Срам не видел. Пошел в ущелье. Рыжу оставил. Глупый. Подхожу. Рыжая стонет. Больно. Подхожу ближе, а она не бегет. Вижу, нога пухнет. Так я взял и домой. Старая разозлилась. Говорит, баба худая, а она голодная. Ну и пошла сама жратву искать. Даю рыжий пить. Ногу обернул травами. Красивая. Я ее приласкал, а она уснула. У рыжей Что платок с ней был, делал? и я его понюхал. Старая вернулась, эльфов принесла. «Оставь худую, дурень!» — кричит. А старая говорит, «Отдай тряпку!» А я что, не дам? Красивая и пахнет,
как я люблю. А она, или я, или она. Я подумал. Рыжая красивая, тряпка пахнет. Так и сказал. А старая меня побила и ушла. Даже эльфов не взяла. А что стало с рыжей женщиной? Было ей плохо, так была. Стало хорошо, так ушла. Ночью спал я. Пусто. Глупый тролль. У тебя еще остался платок рыжей женщины? Нет! Старая забрала. Эльфов оставила, платок забрала. А куда могла пойти твоя жена? В ущелье. Она любит ущелье. Я люблю ущелье. Я ее поищу. Не убивай. Старая добрая. Только глупая. У него такие реснички странные большие. Я ее не обижу. Скажи, чтоб вернулась ко мне. Один не хочу. Пусто. Скажу. Но мне нужен платок рыжий. У старой платок есть. Она отдаст. Она добрая. Только пусть вернется. Ты сам ее на платок променял? Эй. Фу, это что, кровь или что это? Прикольный чел. Убедить троллиху. Пошли убеждать. Ну давай. Ну давай. Интересно, тролль умеет убивать гарпий? А если да, то как? Руками? Чисто это за хвост. Фу, у них титьки висят. Мы туда идем вообще? Абуба. Она развелась тут. Мне даже лень с вас лут собирать уже. Ну какой? Одетый. Ну-ка, с ним вот какой-нибудь особенный лут упадет или обычный? У него какие-то черепа на башке. А те же самые. В смысле? А это что такое? Ничего? Ну-ка, уберем меч. Мы с мирными намерениями. Миссис Троллиха. Фига она там мочит кого-то. О, нет. Ну что ты смотришь? Она ранена. Пусть еще крови потеряет. Лучше навалимся всей кучей. Она уже ослабла. Не стоит рисковать. Что вы тут делаете? Мы наемники, сейчас на службе короля Хенсельта.
Нас на разведку послали. Сперва мы едва из тумана выбрались, а сейчас вон нарвались на бешеную троллиху. А ты кем будешь? Я Геральт из Ривии. Ведьмак Белый Волк. Нам бы пригодилась помощь профессионала. Поможешь? Я вам не позволю ее убить. С каких пор убийца-чудовищ встает на их защиту? Не твое дело. Она мне нужна. Оставьте ее. Она у меня 2 людей убила. Уступите. Она никому больше не причинит вреда. Не хочешь помогать? Так не мешай. Мы сами справимся. Троллиха должна жить. И я сказал, она умрет. Сперва придется убить меня. В таком случае, адью. Адью. Ху-ху. Они в своих же бомбы кидают. Придурки. У меня бомбы же кончились, я забыла. Гриб, звезда. Самум, давай самум. Держи! Ить! Ай, щиты! Сильные черти. Недолговечный саму. Хватит. Мы сдаемся. Сложить оружие. Я уж думала, Пощади добить нас. придется. Ведьмак, король заплатит за нас выкуп. Мне не нужен выкуп. Оставьте троллиху в покое и уходите. Ты позволишь нам уйти? Да Через пиздуй уже Мурду вам не отсюда. пройти, это верная смерть. Мы, кондотьеры, смерти не боимся. Но и не нарываемся. Ведьмак прав. Командир, мы должны были найти ведьмака. Лысого, с медальоном змеи. А этот седой и с волком на шее. Какой вариант выбрать? Я могу просто сказать, сдавайте Саски, а могу еще добавить. Избиваем пожилых? В смысле, не надо избивать пожилых. Они сами страдают. Вы ищете лето. А вы знакомы? Можно и так сказать. Я тоже его ищу. Что вы о нем знаете? Шиала де Тансервиль велела нам прочесать все ущелья. Но мы ничего не нашли, кроме нескольких мертвых эльфов. Этот лето с кем-то еще устроили им засаду. Где это было? По ту сторону тумана. Что вам велели с ним сделать? Убить его и всех, кто с ним будет. Всех? Ты уверен? Такой был приказ. Ты знаешь, где сейчас лето? По другую сторону мы нашли следы. Но нас накрыла мгла. Мы потерялись и еле выбрали сюда. Я бы вам посоветовал податься к мятежникам. Никогда такого не делал. Я Адам Панград, по прозвищу Адью. Здесь вы долго не продержитесь. Повесят нас. Они ведь знают, что Хенсельд нас нанял. Обратитесь к Сесилю Бурдону. Он отнесется к вам как полагается. Но на то, что он перебьет цену Хенсельта, лучше не рассчитывай. Слыхали, ребята? Идем к убийце драконов. Ведьмак говорит, что она нас не тронет. Собирайте раненых. Жопу в руки и марш вперед. Надо было сказать, передайте, что вы от Люд, Герванта. как тролля видит, сразу убивать хочет. Убили бы меня, точно. А ты другой. Помог. Я тебе тоже помогу. Если хочешь мне помочь, вернись к своему старику. Нет! Скотина, рыжую людишку лопать! Он один. Он без тебя скучает. Скажи ему, поздно. Может, ты знаешь что-нибудь об этой рыжей? Может, ты знаешь что-нибудь о женщине, которая была в вашем логове? Тролль знает. Людишка уродина. Воняет. Если хочешь меня отблагодарить, вернись к нему. Тролль не хочет, но пойдет. Ты другой. Добрый.
Старая вернулась. Хорошо, нравится. Возьмак просил, я вернулась. Если бы не просил, не вернулась. Ты умная. А ты глупый, людишку трогаешь. Уже нет, никогда. Дай мне платок. На, старый козел. Дам рог. Будет плохо, труби. Приду. Я запомню. А теперь иди к своей старухе. Нарви ей цветочков. Цветочков нет, воняют. Принесу ей птичье дерьма. Ты что делал в логове? Ничего, Посмотрим. Вонища. пройдет. Смердит людьми. Спать невозможно. Залагал что-то. Стоит странно. У нее на сиськах висит колесо. Зачем? Это типа украшение такое. Фак. Занятая. Оставь. Тихо. А это она откуда спиздила? Я глупый, а знаю, любовь хорошо. Ок. Ладно, не буду им суп портить. Реальная любовь. Троллиная. Чё, вы тут все сидите? Это был какой-то очень быстрый проход, что ли? Я до них как-то дольше добиралась, чем возвращаюсь. Тап-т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 ап. Филиппа, мы тебя улику нашли. Тебе здесь делать нечего. Я сама решаю, что мне здесь делать. Глупый эльф. Я точно туда иду, подожди. Может, мне и вправду тут делать нечего. Подожди. Я опять доверилась маркеру на карте. Как-то вот туда. Будь здоров, малой. А? Я заблудила. Чел заспавнился. А задание тебе надо, не? Здание, да. Ты хотел поговорить? У меня есть платочек. О, как я залагала. О, плохо все сегодня. О, боже. Починись.
7-7 не чинится. Я принес платок Трис. Ты узнал что-нибудь? Трис была здесь. Лето заставило ее сюда телепортироваться. Зачем? Можно путешествовать гораздо более простыми способами. Двое приятелей Лета, которые, скорее всего, в ответе за смерть Димовенда, затаились у Скейтаэлей в Эйдирне. Когда во Флотзаме стало известно, что убийца королей хочет избавиться от Йорвита, тот приказал их убрать. Лето хотел добраться до своих людей раньше, чем эльфские повстанцы. Единственным вариантом была телепортация. Понимаю. Трис хотела перенестись ко мне, но не сумела. Они приземлились в ущелье. Что дальше? Лето оставил ее раненую в ущелье. Наверное, думал, что она внесет приятное разнообразие в меню троллей, а сам отправился к эльфам. Вместе с приятелями он расправился с местным отрядом Скейтаэлей. И теперь они где-то по ту сторону мглы. А Трис? Она сбежала от троллей. Все указывает на то, что она где-то здесь. Уверяю тебя, в Вергене ее нет. Она должна быть где-то рядом. Попробуй найти ее чарами. Я постараюсь. Но это займет немного времени. Ты узнал что-нибудь еще? Шиала приказала убить Лето и Трис. А если я ей не расскажу? А я расскажу. А Нихер. Шиала приказала убить Лето и Трис. Этого не может быть. И тем не менее. Я встретил наемников, которым она велела убить Лето и всех, кто будет с ним. Она имела в виду его подручных. Ты уверен, что она говорила о Трис? А ты настолько уверена в Шиале? Между ней и Трис было что-то... Это недоразумение. Может быть. Найдем Трис и все узнаем. Мне нужно немного времени. Что там происходит? Сейчас посмотрим. Что случилось? Сына короля Димовенда холопы на вилы хотят поднять. За что? Прислужники дракона-убийцы распустили слух, будто Стеннис отравил Саскию. Крестьяне бунтуют, грозят самосудом. Где принц? Закрылся в своей комнате. Дворяне стоят на страже. Холопы пока помнят свое место, но все больше распаляются. Того и гляди, дойдет до драки. Помогите нам. Дело очень серьезное. Я предупрежу остальных дворян. Вообще. Я верю в эти обвинения, потому что он отказывался давать нам кровь свою. Не люблю людей вроде Пениса. Не знаю, виновен ли принц Стеннис, но я не удивлюсь, если так. Власть. Этот смутный объект желания. Пойдем, пока из-за смутного желания не пролилась кровь. Ты иди. А я постараюсь найти следы Трис. И помни, если с принцем Стеннисом что-нибудь случится, нам нужна его кровь. Я помню. Хай, Снавка. Не могу, Филиппа такая. Как-то очень странно себя ведет. То туда посмотрит, то туда. Такая. Что-то у меня жуки извелись. 5. Добрый вечер. День добрый. Как она там говорится? Жвачь. Я вспомнила. Жвачь. Это типа по-польски привет. Спасти принца. Мне не очень-то хочется спасать принца. А можно я откажусь? Говорят, кто-то наложил чары. Вот тебе и покой, вот тебе и мир. Чародейки. Армия Не поверху или понизу? Песик скулит. Холопы обвиняют во всем принца. Не им об этом судить. Я полагаю, что это провокация Хенсельта. Он хочет внести разлад между нами. В смысле ты заболел?
Иди выздоравливай. Иди выздоравливай. Мужикам с господами никогда по одну сторону не бывает. Для людей самое важное, который из них на высоком троне вкусно Можно по очереди? Это Да, безумие. Хензель тут... Геральт, Привет! хорошо, что ты здесь. Мужики решили, что Стэнис отравил Саскию. Едва самосуд не учинили. Что их удержало? Что им помешало? Рыцари, их сиятельство, айдирнские дворяне. Не так-то легко поднять руку на голубую кровь. На совете был мужик по имени Кальтон. Привет! Я не заметил, чтобы он испытывал большое корм? уважение хоть к кому-нибудь. Кальтона Торва. Он любым случаем воспользуется, чтобы воровать и грабить. Он распробовал вкус господской крови. Говорят, у него в ущелье целый клад с награбленным добром закопан. Похоже, в этот раз все будет жестко. А где корм? Да дайте ж сказать! Ой, А ты тут чего? Я Как же я Скайлин лагаю. Бурдон. Слежу за порядком Вергения. Ну ты и проследил. Где ж ты был, когда Саскию отравили? Давайте принца! Подцепи его! Стоять! подцепы? Йорвит! Белки. Если хотите уйти целыми, держите лапы подальше от оружия. Мне все одно, мужик или господин. Надо будет, всех перебью. Что тут происходит? Слуга, тот, что вино разносил на перу, говорит, что принц и жрец Альшан отравили Саскию. Мы хотим справедливости. Вы хотите мести. Это разные вещи. Нам все одно. Саския без чувств лежит, а принц отравители дворяне. Только и ждут, чтоб нас на поле загнать и Хенсельту продаться. Не позволим. Ты лжешь, Кальтон. Никто здесь не собирается продаваться. А виноватого надо схватить и судить по закону. По вашему закону? И что вы ему сделаете? Штраф наложите и по гузну отшлепаете? Мы его сами отшлепаем. Секирой по горлу. Кто этот слуга? В безопасности. Его охраняют Скаэтаэли. А что принц заперся? Что не выходит, если невиновный? Хватит! Если кто возьмется за оружие, сначала прострелю руку, потом полетят головы. Нас больше. Со всеми не сладишь. Ты будешь первым. А теперь расходитесь. Ля, какой грозный. Нам надо действовать быстро. Ова? Нет, неправильно. Ава? Ава? У меня альтернативный вариант. А у тебя есть план? Что ты задумал? Я их припугну. А если будет надо, пущу немного крови. Я дам тебе время, но их долго не удержишь. Расспроси крестьян, дворян, поговори с краснолюдами. Может, Стэнис что скажет? Если он виновен, то уже выдумал себе красивую сказочку. Думаю, ты поймешь, как отделить зерна от плевел. Еще сходи к этому слуге, к виночерпию. Со всеми поговорить не успеешь, но хоть с кем-то. Виночерпий? Хамло? По-другому, як тебе по горлу серпом Саски. проедуть. Плохо все это выглядит. Мужики злые ходят. Наконец-то им представился случай отыграться за все беды. Дворяне не дрогнут. Банда трусов. Они знают, что за головой Стэнниса полетят их собственные. Патовая ситуация. Кроме того, неизвестно, виновен ли принц. Ярпен говорит, что отравителем должен быть кто-то из Аэдирна, а Шелдон дает бороду на отсечение, что это Хенсельтовы шпионы. Зачем ему это надо? С чего Стэннис взял, что это работа Хенсельта? Со Стэннисом король договорится быстрее, чем с Саскией. Ее смерть Хенсельту только на руку. Золтан? Я все думаю, как же вино отравили.
Саскию на Микине не проведешь. Она кого попало к себе не подпустит. Это сделал кто-то свой, кого она знала. Где-то Вен, я знаю, что у него до хера баллов пусть закинет на сбор. А там ограничения. Можно только 2000 закинуть в день. Ты думал щитернуть? Он тоже об этом думал. Но нет, не получится. Твич это предусмотрел. Кто, Ваидир, не мог бы это сделать? У Ярпина есть какие-то доказательства? Доказательства? Нет. Старый хуеплет говорит, мол, он так чует. Хуеплет? Прорицатель хренов. Но может он верно чует. Через призрачную мглу сюда никто не пройдет. Значит, это кто-то здешний. А тебе не приходило в голову, что Хенсельд мог подослать человека до того, как появились призраки? А может быть. Кто-нибудь добрался до Стенниса? О, да где там? Дворяне стерегут его, как Матрона, щелку своей подопечной. Если холопы разорвут принца, их уже никто не удержит. Они повсюду свой порядок наведут. Поэтому знать, даже если признает вину принца, будет стоять за него стеной. По-моему, у Стенниса больше грязи под ногтями, чем у траханной в хлеву крестьянской девки. Что? В смысле? Шел бы ты спать, Снавка. Ня! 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 Увидимся. Ты своей женушке грозись. Ой, я убери меч. Меч. Меч свой убери. Ты кто? Эй, ведьма! А этот что тут повис, как тяжкий дух в краснолюдской халупе? У ведьмаков у них только деньги на уме. И этот поди скажет, что принц невиновный. А кошель-то ему, небось, Стеннис подарил. Пусть лучше бы поискал нашего парня, который у девы служил, а не болтался бы, как говно в проруби. А после принца надо б на вельможных в порядок привесть. А то шибко вознеслись. Кто слуга? Вы знаете, кто прислуживал Саске? Вицек Боровик. Он на вине работал. Только вин барышню любит, как сестру и мать разом взятых. Он бы за нее дал себя на куски порезать. И Для где этот ваш принца. Вицек? В хатце укрывается. Фортнайт играть? Господ Понятно, боится. как ты болеешь. Белки его сторожать. Принц Стеннис стоял рядом с Саскией на совете. У него был доступ к вину в погребе. А то я знаю. Тогда чего языком метешь? Принц, господин богатый. Что для него подкупить слугу? Что вино отравить? Даже если б хватало на золотые зубы, ты б не стал вырывать себе здоровые. ББ форточки дает песню и стикер вроде мне дали. Ну как бы это... Я сейчас не могу пока играть в Fortnite, потому что у меня что-то происходит с компьютером. Я не знаю что, но я очень сильно лагаю. Если я буду лагать в Fortnite, то я буду умирать быстрее, чем раньше. Что вам нужно и кто за вами стоит? Справедливости хочем! Нам не требуется, чтоб за нами кто стоял. Мы сами знаем, чего делать. Как вы хотите покарать принца? Ежели мужик курей плохо посчитает, ему батаги положены. А что тогда сделать с отравителем? Убить! Не может быть края без вождя. У нас уже есть вождь. Дзева Аэдирна. Неизвестно, выживет ли она. Так выберем другого, что нам подойдет. Лишь бы мужик был, потому как только мужик мужика разумеет. И все люди будут равны, по-нашему. А не люди? Нам коровьего говна на поле хватает. Нехай не люди себе ищут не людской край. Ага. Вон отсюда! Какие вы умные политики.
Страшно, очень страшно. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Да. Тебе тоже дали в рот? Не, мне не давали в рот. Прощай. Бывайте здоровы. А ну, давайся сюда, этого долбогреба. Долбогреб? Вон, хамло! Я был бы рад узнать твое мнение об этом деле. Наконец-то. Хоть у кого-то нашлась капля рассудка. Все очевидно. Хенсельд подкупил какого-то крестьянина, а тот сделал то, что ему приказали. Хенцельд далеко. Как это ему помешать делать приказы? Хенсельд до Вергена не дотянется. Что же, у Хенсельда при дворе нет чародеев? А может, он нанял какого-нибудь ведьмака, чтобы тот пробрался в город? Нет других объяснений. Интересная мысль. Подумай сам. Принц не мог этого сделать. Вино все время было на виду. Только слуги прикасались к кувшинам. А слуги это кто? Крестьяне. Затем тот же холоп подбил остальную чернь выступить против принца и дворянства. Я подумаю над таким вариантом. Ты типа как в новостную ленту пишешь. По горлу серпом проедут. Ты своей женушке грозись. Я был бы рад узнать твое мнение об этом деле. Наконец-то. Все. Местные крестьяне любят Саскию. Смерды падки на золото, а чувства чести у них не бывает. Интересная мысль. Подумай сам. Принц не мог Подумай этого сделать. сам. Вино все время было на виду. Только слуги прикасались к кувшинам. А слуги это кто? Крестьяне. Затем... Я... А ну, давайся сюда, Одно и то же этого говорит. долбогреба. Долбогреб. Запоєш по-другому, як цаби по горлу серпом проедуть. Ты своей женушке грозись. Долбогреб. Ведьмак, изволь-ка ко мне. Чё надо? Чего ты хочешь? Ведьмак, изволь-ка Мы, ко мне. люди благородного сословия, всегда были вынуждены хранить плебс от его собственной глупости. Если бы не мы в мире... У меня нет времени слушать оды дворянству. Ты знаешь что-то о покушении на Саскию? Нет, но какой бы ни была правда, толпа не может вершить самосуд над особой благородного происхождения. Значит, для тебя правда не имеет значения. В этом я с тобой не соглашусь. Я не сказал, что мне не важна правда. Но не забывай, что существует незыблемый порядок вещей. Который допускает несправедливость. Если принц действительно был замешан в покушении, он должен предстать перед настоящим судом. Чернь не понимает принципов, лежащих в основе этого мира. Или понимает, и они ей не нравятся. Саския мудрая женщина, но она не принимает во внимание одного. Эта война когда-нибудь закончится. И кто тогда будет засевать поля? Кто будет доить коров? Саския раздала мужикам оружие. И ты думаешь, они захотят вернуться к плугу? Может, ты и прав. Но кто будет вам обрабатывать поля, определенно не мое дело. Прощай. А ну, давайся сюда, этого долбогреба. Пошел У вас мало времени. Запоєш по-другому, як цаби по горлу серпом проедут. Хоть кто-то... Привет тебе. Привет. Все без изменений. Все без изменений? Пока да. Мужики дерут глотку, а дворяне стерегут своего господина. Ты своей женушке грозись. Мы можем поговорить? Отчего ж нет? Я Огден, литейщик. Отливаю кубки, тарелки, чарки. Может, тебе что нужно, ведьмак? Нет, спасибо. Посуда в зале совета твоя работа? Не иначе. Мои кубки не разобьешь. Они переживут и ярость владык, и кривые руки слуг. Кубок Саски был новый. Я делал этот сервиз еще во времена бургомистра Фарагута. С той поры каждый из моих кубков раз по 10 на камни падал. И что? А ничего. Потому как стальные. Тебе заказали обычный кубок? Где там? Весь изукрашенный.
И изнутри, и снаружи. Как такой кубок мыть, спрашивается? Завсегда какая-нибудь пакость изнутри прилипнет. Остальные твои кубки тоже украшены изнутри? Упаси боги, конечно же нет. От кого ты получил заказ? Это, так сказать, дар Саски от всех благодарных жителей Вергена. Мне его всей толпой заказали, а я сделал и нашей прекрасной предводительнице преподнес. И до того его Саския полюбила, что никакого другого кубка с тех пор не использовала. Почему-то он рот не открывает. А могло быть два одинаковых кубка? В Вергене лучше меня в этом деле не найти. Но, может, кто-то пытался подделать твою работу? Кое-кто, может, и пытался. Да только где ему со мной мастерством тягаться? У него вся посуда выходит, будто пьяный эльф ушами ковал. Торг его зовут. Увидимся в трактире, выпьем пиво. Хватит балагана. Люди, возьмитесь за ум. Сядьте и поговорите спокойно. Наговорились уже. Давай, кумовья, вынимать принца из халупы. Верден — это не нужник, куда каждый насрать может. Надо соблюдать законы, а за их исполнением следит Скален Бурдон. Нет такого закона, чтобы холопы грозили потомку короля. Это говорю я, Зильград, брат Зельдкирка, величайшего рыцаря Айдирнской земли. Хватит спорить о том, кто родился в замке, а кто в хлеву. Осудить и покарать любой дурак сможет. А вы попробуйте вину доказать. Холопский прислужник пустил слух, будто принц Стеннис покушался на жизнь Саски. Зачем же принцу затевать такую подлость? Позорить свой славный род? А вот затем. Короны паршивцу захотелось. Вы помните, как бесстрашно стоял он вместе с Саскией на переговорах с Хенсельтом? Он притворялся, лисья морда, чтоб глупых мужиков пролезть. Да только мужики не так глупы, как господа думают. Сами видите, как крестьяне ненавидят принца. Они брызжут ядом хуже змей. Они устроили заговор, чтобы от него избавиться. Слуга Саски говорил об этом. И где он, этот слуга, я спрашиваю? Если ему есть что сказать, почему он прячется, как вор? Ответ прост. Потому что он сам обманщик. Прячется, чтобы его не зарезали сукины дети. Белки должны его охранять. И последний вопрос. Каким образом принц смог отравить Саскию? Всем известно, что вино из бочек, прежде чем оно попадет к деве, пробуют слуги. Не обязательно травить вино. Достаточно смазать ядом дно кубка. Впервые слышу, чтобы кто-то отравил кубок. Значит, ты мало знаешь. Один из предков императора умер, отведав ягненка. Он панически боялся отравителей и всегда ел ужин вместе с поваром. Убийца смазал ядом одну сторону ножа и порезал мясо так, что отравлен был лишь маленький кусочек. Ведьмак дело говорит. Давайте сюда, Стенниса. У Саски свой кубок. Одному краснолюду заказали сделать кубок с определенным узором. Но мы же не знаем, как он попал к Саски. Пожалуй, я соглашусь. Мы не знаем, отравил принц вино или нет. Стеннис тряпка! Куда ветер подует, туда и повернется. Все это знают. Ты должен доказать его вину, а не оскорблять его смерть. А скажите, кто другой бы это сделал? Мужику занадобилось барышню обидеть? Никогда! Потому как при ней, господские псы, с нами должны считаться. Никто не станет рубить сук, на котором сидит. А мужик не дурак, чтоб поднимать руку на избавителя. Допустим, крестьяне этого не делали. Но это не значит, что принц виновен. Я вот интересуюсь, а у кого комната рядом с Аскиной, как не у Стенниса? От Кельвина берутся. С его вшивых погребов. У кого доступ на кухню девы? У сиятельного принца. Тьфу, язви его душу. В Вергене нет никого, кто хотел бы убить Саскию. А ежели бы и хотел, то не смог бы. Только Стеннис. Ну, хрен его знает. Ведьмак такой,
Я вас выслушаю. Да, ага, да, да, похоже на правду. А вас теперь, да, похоже на правду. Пока все указывает на то, что смерть Саски больше всего была на руку Стеннису. Ваше Высочество, это небезопасно. Я не боюсь. Страх — это свойство простых людей, но не того, в чьих жилах течет королевская Ля, кровь. какая важная Чего вы цаца. добиваетесь? Осудить мою особу? Или принц, по-вашему, не отличается от ярмарочного вора? Вы стоите перед королевским высочеством и смеете посягать на него? Есть на этом свете преступления, которые можно простить. А есть такие, которых прощать нельзя. Так же, как нельзя простить мать, которая убила своего ребенка. Или мужчину, который перерезал горло собственному брату. Так нельзя простить преступление против того, кого поставили на престол сами боги. Кто поднимет руку на помазанника Божьего, тот не может ступать по земле. А тот, кто отравляет девицу, он кто? Во-первых, Саския жива, потому никто не может обвинить меня в ее смерти. Во-вторых, у вас нет никаких доказательств, что я пытался ее убить. А в-третьих, я заверяю всех здесь собравшихся, что я не преступлю закона. Но судить меня может только она. Дева Изаэдирна. Какой деловой? А ежели Саския помрет, кто ж тебя осудит? Я верю, что ее удастся исцелить. Но если боги решат иначе, мы соберем совет мудрецов, который вынесет справедливый приговор. Дай Вот крови. слова настоящего владыки. Дай крови чуть-чуть. Ибо я обязан служить Крови для вас дай. образцом, а мои поступки достанут пламенем, что рассеет тьму. Я проткну твой член иголкой, пока ты спишь. Крови много будет, но не помрешь. Я садист. Ты в смысле виновен? Ну типа... Доки где? Доки. Давай подождем Сасуки. Сасуки! Жестокая ты. Да. Ну а чё он мне кровь не дает, сука такая? Дай. Виновен принц или нет, мы не должны лишать его права на справедливый суд. Что сделают крестьяне, если мы выдадим им принца? Выслушают его? Нет. Повесят на первом дереве или разорвут на клочки. А если мы разрешим самосуд, стоит один раз его допустить, и кто поручится за то, что всякий не начнет мстить за свои обиды, истинные и вымышленные? Мстить людям, единственная вина которых, к примеру, в благородном происхождении. К чему это приведет? К чему это приведет? Фу! Бо! Крестьяне в бешенстве. Драться они побоялись. Но Стенниса они просто так не оставят. Да, Это всё Теннисов они не кончится, пока оставят. Саския не придет в себя. Одной силой порядка не удержишь. Разве что очень большой силой. В таких вещах нужен еще и авторитет. И королевская кровь. В эту минуту 5 кварт королевской крови как раз прохлаждаются в краснолюдских подземельях. Еще есть Хенсельд. Идти через призраков — это безумие. Проще выкрасть Стенниса. Нет. Если мы его хоть пальцем тронем, начнутся беспорядки. С меня хватит этой ругани. А. Саския — лучший полководец, которого я когда-либо знал. Только без нее этот сброд Хенсельта не остановит. Я отправляюсь за подкреплением. Тихо, Куда? На западе ждут 4 отряда Зарашить скрижалей. решил. Пора их растормошить. Ты сможешь? Придется. Ишь какой. Опять. Я, наверное, ливну.
Продолжим в следующий раз. Всем спасибо за донатики, за просмотры. Я двигаю камеру руками без мышки. Будь здоров. Пока-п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 ока